С песней по жизни народному женскому хору Калина 55 лет. Свой очередной юбилей коллектив отпраздновал на сцене ДК Титан. На концерт пригласили своих почитателей и друзей. Были там и наши корреспонденты. Участницы хора «Калина» распеваются перед концертом. Признаются, в этот раз волнуются больше обычного, ведь и повод особенный – 55-летие коллектива. За эти годы состав народного хора не раз менялся. Побывал во многих странах с концертами и получил ряд наград и званий. Большая биография, творческая биография. Я работаю в коллективе 22 года. Еще в советское время хор «Калина» объездил от Ленинграда и до Дальнего Востока. И тогда спонсировался, финансировался. У нас гастрольные поездки поменьше. Сегодня в репертуаре «Калины» не только народные песни, но и известные современные хиты, адаптированные для хорового исполнения. У них прекрасные песни, прекрасный звук, вообще грамотный, академичный, я думаю, этот хор, великий хор. Это есть краса нашего края и украинского мастерства. Своей задачей хор считает продвижение украинской песни. За этим готовы хоть на Евровидение. Участницы коллектива уверяют, выступили бы не хуже известных бурановских бабушек. Думаю, что мы не хуже выступили тех бабушек, которые выступили на Евровидении в этом году. В день своего юбилея народный хор «Калина» принял множество пожеланий, в свою очередь пообещав устроить грандиозный концерт к столетию коллектива.